сделали стоп кадр Так случилось, что нам своим другом, с моим другом Свитей посчастливилось быть в Москве по приглашению Георгия Степановича в день его юбилея. Юбилей проходил в театре Моссовета, ну, знают те, кто знает Москву, это Садовое кольцо. И когда мы к Свите вошли в вестибюль, мы обалдели, потому что нас смотрела Фаина Радевская, Морецкая, Любовь Орлова, Урбанский и Георгий Степанович Жонов. Знаете, когда видишь вообще портрет этого великого человека и гражданина, вы знаете, очень всегда дорого и трепетно, что ты с ним дружишь. И вам поздравляли, родились такие слова. Ваш путь был крут и очень долг. 17 лет вблизи черты. Преодолев жестокий молох, не растеряли доброты. Награда вам любовь миллионов. Желаем светлый юбилей, земля наш, Ленинградец, жжен, талантом жечь сердца людей. Спасибо.